Всем привет, ребята! Снова выбрался я на рыбалку. Были большие муки, куда поехать. Все-таки решил остаться в городе, возле дома, походить со спиннингом, половить окуня. Но то, что получится, смотрите. Думаю, будет интересно. Есть! Первый окунь! Наконец-то! Какое ветрище! Водичка теплая, заживал-то так хорошо. Молодец. Иди сюда. Покажись на камеру. О, весь заморал меня. О, нерест у него. Пацан. Сразу видно. Иди. Всего пооблил меня. Ну и здорово. Ё-моё, запутался весь. Ветер, поклевок вообще не чувствуется. Вот он сидит. В воде не сошел. Нет. Это бьется. Ого-го! Нифига себе! Вот это размерище! Да, сейчас тебя отпущу. Покажи. Вот это. Палец. Ну ладно. Я еще и понять не могу, то ли это поклевка была, то ли зацеп. Причем вел даже его не чувствовалось ничего. Он вроде и пытался биться, но не особо. Размерище вообще гигантский. Что ветер дует, поклевок вообще не чувствуется. Трава. Вот. Непонятно, как встать даже в этот ветер. То он с одной стороны подует, то с другой. Ветра нету, так хорошо сразу. Он дует уже 3 недели, не останавливаясь. Маленькая передышка и все.
Что это? 2 подряд и все. И тишина. Тычочек был. Есть. Сидит. Сидит родной, иди сюда. Хоть маленько побольше уже. Ух ты. Ну, прям уже почти зачетный. Как заживал-то хорошо. Полярисы. Почти полностью съел. Не брызгайся. О, какой. Бандит. Покажись. Вот такой красавец. Бум. Пошел дальше расти. Ну ладно. Продолжим. Не, это прям так заживал хорошо. И с поклевкой такой. Ударчиком. Сегодня катушка не скрипит у меня. Все смазал. В этот раз подготовился. Сегодня были смутные сомнения. Поехать то ли на море за окунем и закрыть сезон по льду. Ну, скажу честно, в такой ветер ходить, бурить лунки очень не хотелось. Поэтому после долгих раздумий решил все-таки остаться в городе, в воде. Я все-таки по спиннингу уже соскучился. А он роднее. Думал, и все-таки спиннинг в руки и на воду. Тем более ехать никуда не надо. Все рядом с домом. Вышел и кидай, лови. По идее, окунь вообще сейчас активный должен быть. Ну, нерест. Хотя не факт. Да еще погода меняется каждый день. 2 дня назад холодно было. Сегодня вроде опять теплеет. И как себя рыба поведет, непонятно. Надеюсь, меня вообще слышно будет такой ветер. Задувает ужасно. Зацеп.
трава, по-моему. Куда-то в траву я попадаю. И вот опять. Маленький бандит. Совсем мелкий. Заедает так хорошо прям. С ударчиком. В такую погоду без чая вообще никак. В такой ветер. То затихнет, то опять несет как. Там поплавочники или фидеристы сидят. Ну, скажу честно, не сразу понял, кто это даже. А это, оказывается, подвох. Я еще думал, кто это плывет. Это и стреляет рыбку у нас тут. Куда поплывешь, блядь? А? Тут будешь еще забрать. Иди сюда, маленький. Наконец-то. Ну, реально маленький. Ну, все-таки вымученный сегодня. Первый. Ну, за самый краешек губы сидел. Опа. Вот такой забияка. Ну, прям с ударчиком зацепил. Ветер. Вот он больше всего мешает. Ни заброса, ничего. Нормальный. Вот это уже зачетный. За самый краешек. Еще чуть-чуть, и он у меня мог сойти.
Какой хороший акушарик. Иди расти. До этого подбивчик какой-то был маленький. Это все-таки был он. Опачки. Вот и новый бандит. Опа. Размер, конечно, не самый большой. Ну какой есть, зато приятно. Опа. Пускай растет дальше. Ну и снова опять Полярис. Хоть сегодня пробовал, уже менял разные приманки, ставил. Но пока что только он работает. Больше ничего. Нашел я место наконец-то, которое не продувается так сильно. Ну, что-то я погорячился, по-моему, что не продувается. Блин, поклевка. Под самым берегом стоит. Его прям видно, мелкий такой. К приманке подходит. Под ногами видно его. Хорошо, что рыба интересуется. Бурлит все. Вода через дамбу проходит. Видно, что подходит, приманка интересуется, но брать не хочет. Опа. Вот он, забияка. Долго я тебя ждал. Ничего себе, как слопал. По самую чебурашку.
заканчивают. Как мне тебя забрать-то теперь? Резину. Надо тебе проводить операцию. По нервным не смотреть такое. Ну ты даешь. Операция прошла успешно. И он здоров. И пошел расти дальше. Меня тут спрашивали, кстати, почему я на поводок мотаю флюр все-таки, привязываю. Потому что окунь все равно не такой активный сейчас весной. И многих приманок он прям боится. Сейчас я пока ходил, было много моментов, когда он подходит к приманке, стоит, смотрит на нее, но не берет. Все-таки с флюром попроще. Он не заметен в воде. И поклевок намного больше с ним, чем если напрямую привязываться. Трава, щетина. Поэтому, привязывая примерно метр флюрокарбона к основной плетне, и там уже приманку напрямую. Я не знаю почему, у меня вот уже несколько дней работает только Полярис. Это приманки, у которой нет своей игры, которую нужно анимировать, а сама по себе пассивная. Ну, что пробовал и виброхвосты, и твистеры маленькие. Но пока с ними поклевок особо не было. А такой слаг, он заедает неплохо. Ну, как последний, особенно, так он его полностью проглотил. Причем там не было ни удара, ничего, он просто засосал его и все.
поклевкой прям ударила. Вот это улов. О. Четко в рот. Дай. Ну, дай. Ну что ж, ветер все-таки выгнал меня. На таком замечательном трофее буду заканчивать рыбалку. Маленько отдохнул, подышал воздухом. Ну, окунька половил. Все-таки он есть. Трудовой, но тем не менее это еще приятнее даже такого поймать. Всем спасибо. Буду рад видеть вас на канале.